нормальное состояние, то есть когда у человека есть такие приступы, понимаете? И если врачи ничего не могут найти, значит они не там ищут. И потом его лечили химиотерапией. Угу. Потому что это может привести к большой проблеме. Если это проблема с лимфатической системой, это приведет потом к большой проблеме. Вот кашель, да, то есть прыщики, воспалительные процессы кожи, вообще какие-то недуги, плохой стул, да, то есть грязный кишечник и так далее. Это все приводит к чему? Но батарейку в телефоне можно поменять. Но в организме же вы не захотите менять свои запчасти, да, то есть энергии становится в организме больше, чем ваш организм тратит. Во что эта энергия превращается? Шлаки. В жир. Жир. Лимфа, она же находится, лимфатические узлы, они находятся непосредственно рядом с кожей. Для того, чтобы лимфатической системе было легче этот мусор выбросить из вашего организма. Да, я слухаю. Да, добрый день, Татьяна. Меня Александр зовут, из компании «Водосос». Беспокою вас, вы заявочку оставляли по поводу водички. Це вже була заявочка, я просто... Ясненько. Дивіться. Не, ну вы просто телефон написали, я не знаю, может у вас вопросы есть какие-то, давайте, если вопросы есть, отвечу. Я не знаю, можливо, я не туди звернулася. Я от недавно бачила по інтернету блогера. То ви виступали там? Да. В машині, так? Да. Ви сиділи в машині, і це ви. Значить, тоді я забулася, як назва води, і згадала, що СОС. Ага. Да, вода СОС называется. Але я живу не в Києві, розумієте? Это не проблема, мы отправляем новой почтой везде, по всей Украине. Ну, в принципі, можна попробувати. Нужно пить, не надо пробовать, надо пить, вот как я рассказываю, так и надо пить. И тогда все будет хорошо. Діло в тому, що я дуже багато років кашляю. Розумієте, і мені ніхто нічого не може ніде... Сухой кашель? Всякі різні буває, і сухі, і які хочеш. Факт того, що кашель є постійно. Ось, і я думаю, може, що це спробувати. Лимфатическую систему проверяли, скажите, анализы лимфы сдавали? Ні. Нет? Все робила, окрім цього. Вот это надо сделать обязательно. То можна піти самому зробити? Ну, обратитесь к какому врачу, я не помню, как этот врач называется. Просто в поликлинику узнайте, что вы хотите проверить. Фтизиатр, можливо, фтизиатр. Может быть. Терапевт. Терапевт, да. К терапевту обратитесь, чтобы он вам дал назначение на проверку, на сдачу анализа на лимфому. Так. Вот это очень важно, потому что у моего друга такое было, очень длительно кашель был, и ничего не могли найти, абсолютно ничего не могли найти. Он сам с Израиля, вот он в Израиле тоже проверялся, ему ничего не нашли, ничего не обнаружили. Ну, относительно легких, бронх, ну, обычно кашель, что проверяют обычно? Легкие бронхи, да? То есть, а у него был затяжной кашель, он бросил курить, там он курил, да, то есть он бросил курить и все равно кашлял, и такой очень сильный кашель, закашливался аж, понимаете? Да, такие типа, такие приступообразные. Да, то есть не можешь остановиться, аж потом голова начинает болеть. Да, совершенно верно. Давление в мозг поступает. Это к воде никакого отношения не имеет, понимаете? То есть есть причина, почему вы кашляете. Это ненормальное состояние. То есть когда у человека есть такие приступы, понимаете? И если врачи ничего не могут найти, значит они не там ищут. Ну, совершенно верно. Тож скільки років шукають, я вже 20 років кашляю. Ну, я работаю в такой сфере, что мне надо общаться с людьми, с клиентами, а у меня вот такой кашель. І це дуже погано. Ну, в принципі, не можна працювати, розумієте? Вот проверьтесь на лимфому, потому что когда его уже начали основательно проверять,
Да, то есть он сдал анализы, его направили на проверку лимфатической системы, то есть и у него обнаружили лимфому, да, то есть и потом его лечили химиотерапией. Угу. Потому что это может привести к большой проблеме. Если это проблема с лимфатической системой, это приведет потом к большой проблеме. То есть это не важно. Ясно. Значить, надо цей... Хорошо, то тоді я цей аналіз здам. Якщо там все нормально, то я вас можу набрати, да? А одно другому не касается, понимаете? Одно другому не касается. Тут водой вы не вылечитесь в этом случае, понимаете? Если это лимфома, то водой вы не вылечитесь, вода вас не вылечит. Вот, поэтому очень важно хорошо, тщательно провериться, но воду хорошую пить это обязательно, то есть неважно, есть проблема, нет проблемы, понимаете? То есть, Понимаю. это, как бы... Тоді, як ви мені на нову пошту можете цю воду відправити, так? Конечно. Що від мене треба? От вас требуется фамилия, имя, отчество. Проплатити. Фамилия, имя, отчество, а адреса, где вы проживаете? Я проживаю в город Нововолинськ. Нововолынск, это где? Це Волинська область, город Нововолинськ. Якщо брати пошту, нова пошта, третє відділення. То есть третье отделение, да? Да, город Нововолинськ. Там... Ну це 500 кілометрів від Києва. Хорошо. Там получится у вас, смотрите, 460 гривен, две баклажки по 10 литров, да? Если 40 берете, там получается 15% скидка. Ну, это так. А як її пити? Пити кожен ранок, так? И утром, и перед едой, и правильно нужно пить воду после еды. Это три вещи. Да, то есть очень важно делать. А вы спортом занимаетесь, скажите? Я не займаюся спортом. Я вже не займаюсь. У мене сидяча робота, але я не займаюсь. Ну, вы понимаете, что это очень важно, менять свой образ жизни? Это, Починаю понимать. Вы себе не представляете, насколько это важно отказаться от большего количества еды, которую вы употребляете. Вот кашель, да, то есть прыщики, воспалительные процессы кожи, вообще какие-то недуги, плохой стул, да, то есть грязный кишечник и так далее. Это все приводит к чему? Это приводит к тому, что человек начинает либо тут, либо там болеть. Либо в том месте, либо в этом месте. Организм это такая вещь, понимаете, наше тело это такая машина, за которой нужно ухаживать. Согласна. От того, что вы сидите, занимаетесь работой, это не говорит о том, что вы ухаживаете за организмом. За организмом уход это правильное питание, это правильная вода, это правильные нагрузки физические в течение дня. Чтобы тело работало, да, то есть чтобы энергию можно было потреблять, нужно энергию тратить. Да. Вот смотрите, если вы возьмете свой мобильный телефон, да, свой мобильный телефон, и постоянно будете его держать, все время будете держать его на зарядке. О чем это говорит? Что перезарядка будет, перезарядка. У вас будет постоянно напряженное состояние в батарейке. Да. Батарейка будет постоянно под напряжением. Соответственно, ее ресурс на 50% упадет. То есть, если она могла бы работать 3 года, она отработает вам год, на 2 года меньше и сдохнет. И больше не будет восстанавливаться, понимаете? То есть, если она будет восстанавливаться, но очень быстро будет падать у нее заряд. То есть, буквально там на час, на полтора, и батарейка вот будет уже у вас на нуле, понимаете? И вам придется батарейку менять. Но батарейку в телефоне можно поменять. Но в организме же вы не захотите менять свои запчасти, да, то есть свои органы. Совершенно верно, да. Организм это такое, понимаете, он сам по себе не живет. То есть, когда человек запускает свой организм вот в такое свободное плавание, да, то есть, вот как хочет, пускай так и живет. А у меня работа, мне нужно деньги зарабатывать и так далее, да. То есть, если человеческий мозг постоянно занят тем, что он
только кормит организм, пачкает вернее, но никогда за ним внутри себя не убирает, то такой организм, вот допустим, вам 54 года, правильно? Да. 54? Нет, 55 уже. Ну, 55, видите, я знал, что 55, но думаю, ладно, сделаю 54, скажу, чтобы женщине было приятно. Это точно. Приятно очень. Вот, 55 лет. Но, понимаете, это же не последние годы, которые вы хотите жить, правильно? Ну, в здравии. Совершенно верно. А вы же чувствуете себя уже как будто вы сдаетесь, правильно? Да. Вот, у вас такое ощущение, как будто вы уже жизнь прожили. А на самом деле жизнь в 55 лет может только начинаться, понимаете? Я видел женщин в 55 лет, они выглядят на 40. Почему? Потому что они занимаются собой, они кушают правильную пищу, они пьют хорошую воду, они ходят в фитнес-центр, понимаете? Они занимаются физкультурой. Они подтянутые, у них красивое тело, у них красивое натянутое лицо. Ей 55 лет, да, а выглядит она на 40. Вы представляете? И без того, что она ходит в косметологический центр, где ей делают операции, понимаете? Там пластические операции. Она просто занимается, ухаживает за телом. Вот и все. Если вы хотите, чтобы ваше тело служило вам долго и комфортно, чтобы вам было комфортно в этом теле, вы должны научиться нескольким вещам. Для вас это должно быть, работа не должна быть для вас основной частью, ради которой вы живете. У вас сидячая работа, хорошо. У меня тоже, если, допустим, взять мою работу, да, 50% времени на своей работе я сижу. На машине, да, туда-сюда вот мотаюсь, и где-то пешком. Вот, допустим, если есть лифт, я не пойду на лифт, не сяду. Почему? У меня мало в течение дня движений, да, то есть тело делает, и я ищу себе способ это тело постоянно что-то вот с ним сделать, чтобы оно каким-то образом еще физически работало, понимаете? То есть, если есть лифт, да, даже если 15 этаж, я пойду пешком. Почему? Для меня это возможность немножечко тело взбодрить, понимаете, стресс ему создать. Но каждое утро я хожу в тренажерный зал, каждое утро, понимаете? Каждое утро я 1,5-2 часа провожу в тренажерном зале, и я там не сижу, я там реально своим телом работаю. Почему я это делаю? Потому что я знаю, что в течение дня у меня возможности не будет свое тело немножечко распотрошить, понимаете, размять свое тело, разогнать воду в нем, грязную воду потом убрать, а чистую воду залить, понимаете. Питательные вещества, которые я поел вчера, чтобы они разогнались по всем органам, и каждый витамин, каждый минерал попал в нужное место. Это можно сделать только движением. Если вы сидите, оно не движется. Вы, когда сидите, вы не тратите энергию. А когда вы кушаете, вы эту энергию наполняете в свой организм. Да. И получается у вас перебор энергии. У вас энергии становится в организме больше, чем ваш организм тратит. Во что эта энергия превращается? В шлаки. В жир. Жир, да. Да. Энергия... Ну, оставьте шлаки. Вот давайте просто поменяем слово, вот своими именами будем вещи называть. Жир. А теперь жировая клетка, когда в человеческом организме начинает формироваться, что происходит дальше? Эта жировая клетка обрастает сосудами кровеносными. И что, энергию забирая в інших мяс. И питательные вещества, которые вы употребляете, да, их уже не мышечные ткани получают, а жир получает. Почему? Потому что жир, он обрастает кровеносными сосудами в 3 раза больше, чем мышечные ткани. А что такое мышечные ткани? Мышечные ткани – это ваше сердце. Мышечные ткани – это ваши легкие. Мышечные ткани – это ваш желудок.
Мышечные ткани – это ваша поджелудочная железа. Мышечные ткани – это ваш кишечник. Мышечные ткани – это ваша печень, ваша селезенка, ваши почки. Понимаете? Это все мышцы. Понимаю. Это все мышцы, потому что они сокращаются. Они сокращаются, и если и в них недостаточно приходит соли, как электролит, в них недостаточно приходит кальция для того, чтобы сокращаться могли эти мышцы нормально, оно у вас все теряет тонус, понимаете? Все ваши мышцы начинают быть в атрофированном состоянии. Ваши мышцы – это ваш бицепс, это ваш трицепс, это ваши ноги, икры. А в этих всех мышечных волокнах находятся лимфатические капилляры. И если вы этими мышцами не работаете, ваша лимфа застойная, понимаете? Она стоит, она не движется. А когда лимфа стоит, она начинает содержать в себе и накапливать в себе патологическую микрофлору. Вот вам грибки, пожалуйста, вот вам плесень, пожалуйста, вот вам бактерии разные. А тем более лимфоузлы у вас не прокачиваются, да? У вас же лимфоузлы очищают весь этот мусор. А если вы этими лимфоузлами не работаете, у вас получается лимфоузлы пытаются через кишечник вывести весь этот мусор. А вам нужно, чтобы через кожу они выходили, понимаете, с потом. То есть лимфа, она же находится, лимфатические узлы, они находятся непосредственно рядом с кожей. Для того, чтобы лимфатической системе было легче этот мусор выбросить из вашего организма на выход. А вы, получается, не создаете потоотделение, да, в организме. У нас же, смотрите, вы кем работаете? Я работаю, такая фирма, центр занятости. Хорошо, вы оформляете людей, вы оформляете на работу, людей на работу, я понял. Да, то есть вы сидите и целый день разговариваете, правильно? Да, разговариваю, предлагаю. Все. То есть получается у вас чисто вот даже вот не мозговая, информационный ресурс у вас. Вот у вас речевой аппарат больше всего работает в течение дня, чем все остальное, правильно? Да. Все остальное у вас не работает. У вас, смотрите как, вы утром встали, вы сели, позавтракали. Понимаете, потом вышли на улицу, постояли на остановке или посидели на остановке, или сели в машину и доехали до работы. На работе приехали, опять сели, правильно? Да. 8 часов отсидели, там завтрак был, обед был, там туда-сюда, может еще и поужинали там на работе, а потом приходите домой. Как вы приходите? Вы не пешком идете, вы опять сели либо на маршрутку, либо на автобус, либо на машину, приехали, вас машина привезла домой. Вы 100 метров прошли с остановки до дому, сели дома, опять сели на диван, чай себе сделали с ватрушкой, и вот у вас заканчивается день, а потом вы ложитесь спать. Следующий день у вас то же самое. Скажите, пожалуйста, где ваше тело работает? И это вы работаете, вы живете просто в цивилизованном вот этом обществе, да, в городе. А если бы вы жили, как раньше люди жили 150 лет назад на земле, не вот в этих больших домах, скворечниках, да, то есть, а если бы жили на земле, и вам приходилось бы не в супермаркете кушать себе, покупать, да, тогда супермаркетов не было. Самому выращивать. Вот скажите, телом своим, как бы вы работали? Работала бы, вот, на земле работала. Понимаете? И тогда вы бы понимали, что тело предназначено для работы. А то, что люди себе придумали, вот этот вот прогресс, да, в котором себя сегодня ощутили, то получается... Вся физическая работа у всех, это не только вас касается, это всех касается. Все, кто живет в сегодняшнем мире, они своим телом не работают. А если не работать своим телом, значит мы нарушаем свою физиологию, понимаете? Мы эволюционируем, но мы эволюционируем не прогрессируя, а деградируя. Почему? Потому что эволюция идет обратно назад, то есть наши тела становятся тушками, то есть наше тело должно быть красивое, форменное, в нем не должно содержаться большое количество жира, а получается и наше тело должно быть рельефное. И это может быть только в том случае, если мы свое тело, если мы кушаем углеводы в качестве энергии, да, значит мы эти углеводы в качестве энергии должны и потратить.
А если мы их не тратим, то они имеют накопительный характер. Они накапливаются в нашем организме в виде жира. Потому что белки – это у нас строительный материал для наших тканей. Да? Это от них растут мышечные волокна, обновляются мышечные волокна. А углеводы – это энергия, которую мы должны, употребляя, тратить в течение дня. Понимаете? Понимаю. И теперь, если мы эти углеводы едим, но энергию не тратим, эти все углеводы превращаются в жир. А жир превращается в еще больше жира. А получается, когда жир обрастает кровеносными сосудами, этот жир начинает воровать у мышечных тканей все минералы, которые мы употребляем, понимаете? Мышцам вообще практически ничего не достается, соответственно, они атрофируются, в них начинает зарождаться патология, и они начинают болеть. И опухоли от этого формируются, и все, что хочешь, понимаете? И инсульты от этого происходят, и инфаркты. Почему? Потому что мы на 80% состоим из воды, правильно? Правильно. А теперь, если человек становится больше в размере, если масса тела человека увеличивается, то масса воды тоже увеличивается, правильно? Да. А что у нас прокачивает, какой орган прокачивает у нас кровеносную систему? Кровеносную? Печень, наверное. Печень подталкивает. Сердце. Печень подталкивает, да, кровь к сердцу. А сердце циркулирует эту кровь по всему организму. Да, а теперь скажите мне, пожалуйста, если объем вашей крови увеличился, если, допустим, у здорового человека должно быть кровь там соизмеримо там, от 4 до 5 литров, да? А у человека, вот, допустим, у вас рост какой, 1,68 м? 1,64 м. 1,64 м. А вес какой у вас? 75? 50, нет, 56. 56. О, вы в нормальном теле находитесь, да? То есть у вас 56. все в порядке. У вас все в порядке. Я вообще маленькая, худенькая. Хрупкая. И маленькая, худенькая, и еще не дряхленькая. Но у меня какая еще? давление, у меня давление уже 200. То есть у вас высокое давление? Высокое давление и кашель. Хотя я к кардиологу ходила, и она сказала, что у меня кашель не сердечный. А скажите, пожалуйста, у вас было такое, вы наблюдали за собой, что вы вдруг раз в один момент резко начали худеть? Да, бывало такое. Ну вот, у вас всегда такой вес был? Еще ниже был. Еще ниже был? 48 был, да, 48 был. Вот, проверьте лимфому свою, лимфатическую систему свою. Не дай бог, чтобы там все чтобы в порядке было, но на всякий случай проверьте, пожалуйста. Ну, я проверю, конечно, мне такого никто не говорил, вы дальше сказали. Я не первый, да, кто это сказал? Нет, вы первый. Ну, просто у меня был опыт со своим другом, понимаете, то есть у него тоже... И у него был кашель, да? Очень сильный, то есть вот приступами, то есть он думал, что это за сигарет, он бросил курить, и все равно продолжался кашель. Пока он не проверил лимфатическую систему, у него не обнаружили лимфому. То есть, когда у него обнаружили лимфому, ему как бы его здесь, в Киеве, лечили. Вот. Ну, вылечили или нет его уже? Нет, вылечили, потом, ну, все нормально, он жив, здоров. Это было 11 лет назад. Здесь его вылечили, все хорошо, все, слава богу. Ему даже химиотерапию делали, у него даже волосы не выпадали, то есть, ну, все. Щадящая была терапия. Потом он, пришел к тому, что нужно менять свой образ жизни, поменял свой образ жизни, и сейчас вот и спортом занимается, и все, то есть ему тоже 52 года. Вот, поэтому очень важно себя привести в порядок, понимаете? Вот запомните, если вы собой не начнете заниматься, не дай бог придет такое время, что вами начнут заниматься. И лучше, чтобы этого времени никогда не пришло, да? И лучше, что если это время придет когда-либо, пускай оно придет в 120 лет, понимаете? То есть в 110 лет. Вот, но не в 60 лет, понимаете? То есть, потому что... Да. Так вот вы кашляете, а это же, понимаете, когда вы кашляете, и сердце напрягается, и кровеносная система, и мозг напрягается. А если у вас такое высокое давление, 200, это во время кашля, не дай бог, может и инсульт быть, и инфаркт, понимаете? Да.
Потому Понимаю. что это вы скачками просто-напросто кровь начинаете. Это как, знаете, гидроудары, когда вот происходят, допустим, гидроудары в водопроводе, да? То есть, ну, трубы может прорвать. То же самое здесь. То есть сосуды это наш водопровод. И когда вы сильно кашляете, вот этот вот кашель с скачками, с сильными давлениями, да, с сильными выбросами энергии, они надрывают сосуды. И капилляры тоже надрываются, то есть они как бы удары происходят. А если у вас высокое давление, значит густая кровь. Если густая кровь, значит кровеносная система у вас находится в опасности. Это как красная лампочка у вас уже давно горит. А чтобы, вот скажите, если кровь на 82% состоит из воды, скажите, что может делать густую кровь? Вот вы же мало пьете воды, в течение дня. И совсем я не пью. Ну вот, а как ваша кровь будет нормальной, скажите? Если кровеносная система... Кофе, чай, что там на работе? А это все ерунда. Вот да. скажите, это все равно, что обезьяну кормить или льва кормить бананами, понимаете? То есть, ну, кровеносная система, она питается водой. Для нее чай это уже чай, это же желудок работает с чаем, понимаете? Да, это уже еда, а не вода. Да, потому что на чай выделяется желудочный сок, она перерабатывается как пища, этот чай, понимаете? Потому что там есть органические соединения. Вода в чистом виде, щелочная, правильно приготовленная вода с низкой минерализацией, вот такая вода должна быть в организме для того, чтобы этот организм использовал ее как сырье. Вот у вас машина есть, допустим? Нету, да, машины у вас? Есть. Есть. Вы на ней ездите? Нет, муж ездит. Муж ездит. Но это не у вас, значит, у мужа есть машина. У него он бензин заливает или солярку? Солярку. Солярку. А если ему, не дай бог, зальют бензин? Ну, все понятно. Вот понимаете, да, когда вы пьете чай, для вашей кровеносной системы этот чай все равно, что ему нужна вода, как бензин, а вы в нему солярку залили, понимаете? Все понятно. Все. Вот очень просто, если вы должны понять, что никакие напитки, абсолютно никакие напитки не водоснабжают нашу систему, а кровеносную систему, лимфатическую систему и все остальные системы, которые работают на своих жидкостях, понимаете? Вы должны понимать, что вода это вода, чай это чай. Куриный бульон это куриный бульон. Все. Куриный бульон можно сравнивать с чаем, чай можно сравнивать с куриным бульоном. Но чай нельзя сравнивать с водой. Чай это не вода. Все, кто пьет чаи, у них потом вот камни проверьте еще в почках, понимаете? Обязательно. Хорошо. А как вас зовут? Александр, отеков же нету у вас, правильно, на ногах? Не, я худенькая. А не важно, и у худых людей тоже бывают отеки. Если с лимфой проблемы, то есть начинаются отеки. Отеков нету. Ну вот, начнете пить нашу воду, может быть, сначала начнутся отеки. Почему? Потому что застой солей, который у вас формируется в организме от длительного неупотребления воды в течение дня, да, то есть вы же долго не пили воду. Сначала у вас это может начаться какие-то, вот почувствуете в организме какие-то дискомфорты. Чтобы организм перестроился, это может не пройти бессимптомно, без того, что вы на это не обратите внимания. Понимаете? Теперь ваш организм потихоньку нужно насытить водой. Он просит воды. Ему нужна вода. Он вам сигнализирует вашим давлением. Он вам сигнализирует вашим состоянием. Вот видите, вы вообще не пьете воду. Лимфатическую систему довели, может быть лимфатическую, а может быть даже дыхательную систему довели до кашля. Потому что легкие же тоже на какой-то процент состоят из воды. Бронхи тоже состоят из воды. Откуда ваш организм возьмет воду? Вы что, хотите, чтобы он сам ее производил, что ли? Согласна. Я извиняюсь, но у меня уже техническая перемена закончилась. Мне надо идти на рабочее место. Смотрите, то, что вы мне сказали, я уже слышала, вы же блогерский вели репортаж, да? Да. Ой, чтобы выслать воду, вы мне скинете, на какой номер карточки надо? Как фамилия ваша? Как фамилия?